зайчики, всем-всем. У нас очередной ремонт. Вот такая у нас страшилка. Наш работяжка. Да-да. Выручает нас. А это у нас кукурузная сеялка. Че, Женечка, ремонтируем? Ставим банки под карбамид, не под карбамид, под диамофос. Ага. Это удобрение, да? Под кукурузу. Сразу вносится с зерном, да? Вот. Такая штучка. Эту штучку, конечно, все знают. Это я. Малообразованная в этом деле. Ну, ладно. Кто на что учился. Скоро вы меня уже посылать будете далеко. Куда тебя посылать? Что я лезу со своей камерой к вам. Ну, работа у меня становится такая хобби. Ну, вот так вот. Начинаем. Пойду покажу этот удобрение. Сколько ты набрал. А как? Мешок. Ну, какой мешок? Не видишь, что мешок. Это для вас дико. Ну да, у нас это новинка получается, да? Или как? Вот такая большая мешочка. Но в таких мешках мы еще ни раз не брали ничего. Ну вот. Такой бардак, конечно. Караул. Погода не дает убираться. Не дает. Сегодня первый день. Вроде установилось. Вчера такой ливень был, позавчера тоже. Сейчас пойдет опять. Пойдет опять? Обещают. Да, лишь бы морозов не было. Вот такие дела у нас продолжаются. Ну, а там дед токарит. Не стала гавкать под руку, а то скажет, вот, лезешь мне под руку, мешаешь. Там точат. Ну, ладненько. На этом все. Пока-пока. Ну что, друзья, вот такое у нас первоапрельское утро. Ну, что это делается? Не дождемся мы тепла. А я уже картошку посадила. А оно, видите, что делается? Вот. Посевная стоит. Люди еще не досеяли ничего. Не успевают. Уже тут кукуруза на подходе. А люди еще зерновые не посадили. А как оно, как мошки прям. Наверное, лета не дождемся. Ну, в принципе, холодно, не холодно. Травка-то зеленеет.
Для зимы бы, киргизской такой нашей, это хорошо бы было. Но для весны что-то мерзко пакостно. Вот такие наши дела. И фазанов моих что-то сегодня нету. То прям атакуют. Замерзли, наверное. Смотрю, фазанов сегодня нету. Видно, замерзли. Не хотят выходить. А, бедные мои курочки. В грязи. Такой сад. Сухой, раскоряченный. Но фазанов нету. Ну, ладненько. Ремонт остановленный. Такая грязь. Это сеялка зерновая. Тоже стоит, ждет своей очереди. Ну, в общем, как-то у нас так. Застой.